добрая слава отца 40 лет служит непутевому сыну. Близкому не говори ложь, постороннему не говори правду. Беды человека одного, лишь беды времени его. Между двумя богачами бедняк не разбогатеет. Доброе соседство прочнее родственных уз. Голодный сочувствием сыт не будет. В долг съеденное мясо костью кишки проткнет. В проточной воде грязи не бывает. Опасайся того, кто входит со смехом, а выходит с ворчанием. Радостью можно делиться с чужими, горем лучше всего со своими. Пока здоров, добро дорого, заболеешь, жизнь дорога. Кто голодал хоть один день, у того не спрашивай совета 40 дней. Если гость плохой, то хозяин гуляет, если хозяин плохой, гость гуляет. Достаток бездельнику лени прибавит. Родственная любовь лучше всего проявляется издалека. Гость немного посидит, да многое углядит. Если недруга сделал другом, хвались. Если друга сделал врагом, берегись. Будешь легкую работу выбирать, тяжелой работы не миновать. Кто ходит тихо, тот пройдет много. Голодный дом и собака обходит стороной. И крот себя сильным ощущает, если в своей норе пребывает. Отец бьет сына и исправляет его. Мать бьет дочь, портит ее. На богатство не полагайся, а на совесть опирайся. Когда с котла крышку снимают, собака всякий стыд теряет. Дерево крепко корнями, а человек друзьями. С водкой подружился, с совестью простился. Если пришел уважаемый гость, и собаке его кинь кость. Без лени трудись, без устали учись. Дрова доверяй разжигать тому, кто их рубил. Скот доверяй пасти тому, кто его растил. Если о смерти много говорят, и здоровый теряет покой. Друг хвалит за глаза, не друг в глаза. Кто болезнь свою скрывает, тот со смертью играет.
Даль конь приближает, близких вражда отдаляет. За дело рук головой отвечай. Если сойдутся двое глупцов, дай Бог им остаться живыми. Плохому человеку сделаешь добро не оценит, хорошему человеку сделаешь плохое не забудет. В знакомых местах уважают человека, в незнакомых шубу. Не умеющий расчесывать шелк, превратит его в шерсть, не умеющий заботиться о дочери, превратит ее в рабыню. У потерянного ножа ручка золотая. Джигит силен там, где родился. Из короткой веревки петлю не завяжешь. Душа болит, тело худеет, печаль навалится, душа худеет. Что положишь в котел, то и попадет в ложку. Каждый день будешь досыта есть, разоришься. В неделю хоть один раз не наешься, досыта умрешь. Если сильный поднатужится, у него сил прибавится, если слабый поднатужится, и последние силы пропадут. В доме без колыбели уюта нет. Землю украшают нивы, человека – знания. Если дерево срубил одно, 10 посади вместо него –